Стоял тот мост большой и величавый, там, где и днем, и ночью шли бои, под ним река, овеянная славой, катила волны грозные свои. В такую тень, когда не спят дозоры и тихо-тихо шепчутся кусты, послышался вблизи тревожный шорох, и дрогнули немецкие посты. Над берегом деревья зашумели, и в воздухе повеяло грозой. К мосту спешил боец в простой шинели с открытою и светлой душой. Река, тяжелым наливаясь гневом, стонала грозно: «Воин, отомсти!» Зарницами зажглось ночное небо, лишь до моста успел он доползти. Последний раз на мост железный глянул и двинулся во весь высокий рост. И сильный взрыв, как гром великий, грянул, и над рекой взлетает этот мост. Под сильный грохот камня и железа к мосту стремится вражеский отряд. Но тут уже обратный путь отрезан, гвардейцы, подоспевшие, не спят. И лишь один боец, обняв прибрежный камень, не видит, как друзья идут в поход, и как над золотыми берегами заря освобождения встает. Затихнет бой, и вздыбится в тумане над быстрой рекою новый мост, и над мостом герой бессмертный встанет во весь свой богатырский рост.